What? Yeah. Устраивались после поражения в Динамо, очень хотели реабилитироваться. Скажем, выполнили установку. Может, немножко второй тайм, немножко мы э, расслабились, но потом опять игру взяли свои нити. Просто хотели ребята, поставили цель, чтобы здесь ну, попасть в тройку хотя бы. Финал не получился, значит, будем идем дальше, значит, будем дальше готовиться и бороться. В задачу мы ставили третье место. Это минимальная задача. Мы максимум ставили финал. Так, с ребятами договорились. Ну, дальше идем, игра покажет тогда следующее. Позитивные выражения. настраивались на игру. Игра после первого гола все успокоилась. После, втор... после перерыва наши игроки собрались и забили еще пару мячей. Так, настраиваемся на игру на 33-4 место. Мы заканчиваем с нулем, мы заканчиваем заслуженно, как бы вина моя, потому что если как бы дети что-то не дорабатывают, значит, я плохо объясняю. Это так вкратце. Абалонь заслуженно победила. Конкретно игра в обороне, игра, будем так говорить, в прессинге. Мы договаривались, как бы Абалонь мы смотрели, разбирали и как бы были даны указания конкретно по игрокам, что и как делать. Тяжелая игра. Первый тайм пытались построить именно игрой. Покатать, раскатать соперника, провести свою комбинационную игру. Свою. После первого тайма мы уже горели, и поэтому во втором тайме решили играть, как сказать, регби. Хотели создать побольше моментов, засунуть, отыграться, как говорится. Опять же, не получилось это сделать. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya! Мы ставили задачу, чтобы попытаться э, э, побороться за призовое место, то есть для того, чтобы э, продолжать, ну не продолжать, а э, хотя бы за третье место призовое побороться. Сегодня необходимо было, было выигрывать, Но опять же получается так, что не хватило нам атакующей мощи впереди. Серединки провалили. Ну и так, опять же, психологически ребят э, тоже... Тяжело было вывести на такой уровень должный. Еще матч сложился так, что забили, не засчитали мяч. Первый. И тут же пропустили, получается, оно все как-то наложилось. То есть ребята видно, что поникли и тут же пропустили второй мяч. Поэтому, ну, честно говоря, психологически, наверное, больше моментов. Но опять же, группа атаки у Карпат сегодня сработала очень хорошо. И... Такі мальчишки заслужують внимання, я думаю, тренер зборного братя на їхній Ну, да, думаю, записіння вершальний гол. Ну, Виграли 2-1, що нам треба. Йграли проти дуже сильного суперника, Шахтера одинець це дуже сильний суперник. І я думаю, що я став про на матча. Наша задача виграти фінал. Ми сюди приїхали, щоб його вигравати. Старалися, цілий рік до цього йшли. Ну, думаю, що ми виграємо цей фінал. Підсумки, що команда провела на доброму рівні цей турнір, і найголовніше, що вона грала в футбол. Не грала, не відбивалась нічого. На кожну гру була своя тактика, яку давали тренера. І команда строго витримувала цю тактику і то, що сподобалося, то, що була. Що не було боязні, що перед нами Шахтар Лейба команди не грає в футбол, грають в футбол, футболісти, які виходять і хочуть добитися результату.